прекрасно понимал, что светит новый срок. Причем еще больше, чем раньше. Недолго думая, он заявил СМИ о рейдерском захвате его банка и, как водится в таких случаях, сбежал за границу. Но сбежал не налегке. Используя офшорные компании, он вывел из БТА банка около 900 миллионов долларов. Аблязов засветился не только в Казахстане, но далеко за его пределами. В России, к примеру, он обвиняется в мошенничестве на сумму 4 миллиарда долларов. С его именем связаны многие амбициозные проекты, которые, как выяснилось, были придуманы для отмывания денег и перевода их на нужные Аблязову счета. Всего же, по заключению экспертов, за период своей деятельности на посту председателя Совета директоров, Аблязов вывел из банка около 10 миллиардов долларов. Этого хватило, чтобы не бедствовать в туманном Альбионе. Однако и в Лондоне тихо отсидеться не удалось. Всего против Аблязова подано 9 судебных исков. В начале года британский суд уже осудил Аблязова. При этом, как ожидается, основные слушания по делу намечены на конец 2012 года. Но вернемся к Алге. Они называют себя ярыми борцами с коррупцией и защитниками обездоленных. Официально числятся безработными, а по сути подпольные миллионеры. Их криминальный бизнес построен на организации беспорядков и разжигании конфликтов. Это Владимир Козлов. Благодаря финансовой поддержке своего хозяина Аблязова он заработал миллионы на том, что пытался организовывать различные акции и митинги в регионах Казахстана. Бизнес у него такой. А предприятие Козлова и его сообщников называется Алга. Да-да, та самая. Для публики он не раз заявлял, что работает в Алге на волонтерских началах. А вот по имеющимся официальным документам он легализовал 500 тысяч долларов США, а его сообщник Муратбек Китибаев и того более $1 миллион. Эти мелочи, как они решили, общественности знать не обязательно. Оно и понятно. Не нужно быть математиком, чтобы посчитать, что легализованных денег вряд ли хватит и на безбедное существование, и на содержание приближенной свиты. С фактами не поспоришь. Владимир Козлов построил дорогостоящий особняк в горном массиве Алматы. Козлову также принадлежит респектабельный BMW X5 его супруги и по совместительству главному юристу Алги Алии Турузбековой новенький Porsche Cayenne. Сейчас она проживает в дорогостоящем трехуровневом особняке Муратбека Китибаева. Кроме того, в каждом регионе у Алги целый автопарк представительских авто. Но и это еще не все. Волонтерское добро Козлова. В личной собственности у него 16 квартир в разных регионах страны. Конечно, сам он в них не живет. Эти квартиры у него как дополнительный источник заработка. Он их сдает и не кому-нибудь, а своим же сообщникам-алгинцам. А они, в свою очередь, деньги на аренду получают все от того же своего хозяина Аблязова. Вот такой круговорот денег получается. Вот что рассказывает о финансовых махинациях экс-руководитель столичного опорного пункта Руслан Симбинов. Председателем, вернее, координационного комитета в партии является Козлов Владимир Иванович. Партия имеет корни создания от ДВК. В данный момент, так скажем, лидером и создателем этой партии сейчас является Аблязов Мухтар Камолович. Я думаю, что спонсирование, понятно, партии производится непосредственно им самим, через своих, так скажем, доверенных лиц, в лице, к примеру, Китибаева Муратбека Камалбаевича. Доставка денег из-за рубежа велась при помощи курьеров из числа функционеров Алги. Финансирование партии, как теперь, допустим, для меня стало понятно, происходило из-за рубежа. Я понимаю так, что финансировал партию господин Аблязов посредством передачи денег Муратбеку Китибаеву, находящемуся в Москве. Я являлся непосредственно, проводил деньги непосредственно 3 раза. Вот. Также знаю о том, что эти деньги провозил Игорь Колов, руководитель Кустанайского филиала. Все средства распределялись в Алмате, в центральном аппарате партии.
Вот. Определенная часть денег направлялась сюда, в Астану, чтобы отсюда финансировать все северные регионы. То бишь Астана, Петропавловск, Курчатов, Павлодар, Уральск и Октябрь. Вот. Эти люди, руководители этих филиалов приезжали ко мне и получали здесь у меня финансирование для своих филиалов. По словам Руслана Симбинова, проблем с финансированием никогда не возникало. Необходимые средства всегда поступали вовремя и в нужном объеме. Все операции проводились через главного бухгалтера Гульжан Леписову, которая также запятнала себя неблагонадежными делами. Фискальными органами выявлено немало фактов уклонения от уплаты налогов. Мы постоянно писали отчеты по расходам по финансированию того или иного общества. Все отчеты отправлялись в Алмата к главному бухгалтеру Гульжан Леписову. Кроме денег, один раз Китибаев передал нам флеш-карты с функцией самоуничтожения информации. Китибаев, являясь руководителем гражданской активности, Общественного фонда гражданской активности, выполняет практически те же установки, что и мы, но только в городе Москва, в России. Муратбек Китибаев, сообщник Аблязова. За ним тянется череда преступлений, в том числе и финансовых. Опасаясь наказания, бежал за границу. Женат на Ирине Петрушевой. Муратбек Китибаев лично курирует медийные структуры Аблязова. Его младший брат Бахыджан Китибаев, экс-генеральный директор ряда телевизионных каналов, выехал из Казахстана в 2008 году. Ныне председатель совета директоров телекомпании К+, которая активно освещает события в республике в выгодном Аблязову плане. Ирина Петрушева в 2002 году тоже бежала от правосудия за незаконное предпринимательство и уклонение от уплаты налогов. Как и упомянутый выше Колов, эта семья отличается весьма своеобразными традициями. Петрушева сначала была замужем за Бахыджаном Китибаевым, развелась с ним и вышла замуж за его старшего брата Муратбека Китибаева. И это лишь вершина айсберга правонарушений, совершенных этими людьми. 24 марта в Алматы были предотвращены террористические акты. Организатором терактов оказался личный охранник Аблязова. В ходе следствия были установлены незаконные схемы переправки финансовых средств Аблязова в республику. Это показания задержанного, которому было поручено найти исполнителя терактов. В Казахстане я получал от разных лиц по указаниям Павлова денежные средства в общей сумме примерно 8 миллионов долларов. И еще 4 миллиона долларов я привез по указанию Павлова из города Москвы. Сказать, что я сделал несколько месяцев. Через рейс было предложено по 500 долларов. Поэтому я никогда не отказывал, с удовольствием гонял в Москву. Просто время получалось так, что утром улетал, вечером прилетал, иногда 5-6 килограмм чистых долларов, запечатанные пакеты, запечатанные в прозрачный саламановый кулек, края запечатаны, я ряды только видел. Все невозможно было сосчитать, но там точно доллар. Около 10-15 раз я отвозил пакеты с деньгами телохранителю Джамили Жакишевой. Деньги я ему передавал примерно раз в месяц, примерно по 80-100 тысяч долларов США. В ходе встреч Китибаев поручил мне побольше разузнать о религиозной ситуации в Казахстане, найти людей в этой среде. Он просил обратить особое внимание на конфликты на религиозной основе на юге страны, к примеру, осквернение кладбищ, мечетей. Так за что же радеют, создавая искусственный шум вокруг Алги и наймитов Аблязова, самопровозглашенные поборники справедливости? Активная деятельность Алги всплывает же на Озене. Организаторов тех событий совершенно не волнует судьба людей. Главное для них – заработать деньги. Имеются неоспоримые доказательства, что Аблязов финансировал сотовые разговоры, а также направил в регион Владимира Козлова, который имеет обширные связи в регионе и который неоднократно встречался с представителями местной элиты. Он написал, сказал, что едет группа журналистов и юристов. А Жан, вы не можете, говорит, снять этот квартал квартиры? Они вот в один день, знаете, рейсы были, у кого в 2, у кого в 3, вот такие рейсы были. И самый последний рейс, когда я встречала, смотрю, в аэропорту стоит Козлов и Уткин. Это где? В аэропорту Ахтал. Они мне не говорили, что они едут, я не знала.
разговаривали перед тем, как я сюда приехал. Очень хороший. Это дело предоставляет. Я, Владимир Козлов, мы работали с Аблязовым еще на моей целый. Я Актаус. Ваш пример, вы понимаете, как бы, очень многих может тоже так же поднять. Функционеры Алги под руководством Владимира Козлова с самого начала трудового конфликта рабочих и их работодателей выезжали в регион, агитировали нефтяников против государства. А ведь проблемы трудового народа им были мало интересны. Они преследовали лишь одну цель – дискредитировать государство, в том числе и перед международным сообществом. И за каждую такую акцию они получали солидные вознаграждения от Аблязова. Владимир Козлов называет себя не иначе, как политзаключенный. Похоже, он выбрал тот же способ, что и Аблязов. А ведь согласно свидетельским показаниям, именно через него осуществлялось финансирование. Именно он организовывал информационную пропаганду по подрыву устоев государства. Кстати, забыла еще. В этих офисах нужно еще нанять людей, которые среди них кто знает хорошо компьютер, чтобы они сами писали свои эти релизы, снимали на видео, чтобы они вот специально снимали на видео и сами делали свои ролики. Потом сказал, мы будем отправлять газеты, журналы, печатной продукции, нужно еще нанять людей, чтобы они, кто мог бы их распространять. Знаете, за столько времени я вот думаю, неужели вот сколько денег сюда, да, вот офисы, да, вот, неужели нельзя было один раз нормального юриста править, да? Много вопросов почему. Вопросов зачем и почему и впрямь множество. Только вот ответ на них один. Люди, не желающие работать, не способные ни на что, кроме откровенного криминала, воровства и обмана, захотели красивой жизни. Ездить на дорогих авто, жить в многоуровневых коттеджах, кататься по заграницам. Их бизнесом стали беспорядки и социальные конфликты. Это же намного проще, чем работать в шахте, учителем или врачом. Им дела нет до нас, но есть дело до больших денег.